Пипец сегодня. На улице доброе утро, 20, вроде 3 число. Вчера был день сыновей. Простите, не поздравила. С днем сыновей вас всех. У кого есть сыновья. Ой, и сыновей тоже. Вспомнила только сейчас. Своих сыночков я поздравила. Я вас очень люблю. Так, теперь о главном. Не, ну это главнее этого ничего нету, но о погоде, как всегда. Надела теплую шапку. Показывает 7 минус. По ощущениям минус 12. Но ветер, особенно на открытых участках, это что-то с чем-то. Хорошо ветер в спину дует. А то бы, наверное, вынесло меня. Так-то вроде ничего. Сейчас вот в парк зайду, наверное, не так будет. Ой, запыхалась. Не сказала бы, что холодно, но вот из-за ветра бывает, как задует. С 9 обещают снегопад до 6 вечера, а там на несколько дней еще. Ну, посмотрим, сколько снега наметет. Ой, все, рука устала. Хорошего дня. Уже далеко вечер, спать ложимся. Ну какая красота. Я сейчас замерзу, правда, как цуцик. Но оно того стоит. Снег падает. Не надо. Зачем ты врубил? Я уже спать ложусь. Выключи свет. Мне не видно. Она отсвечивает, когда свет. Вот, теперь видно. Он как метет. Ничего не снимала, с работы пришла с давлением, лежала. Сейчас вот оклемалась, чайку попила и спать можно ложиться. Завтра опять 2 смены. Так что всем спокойной ночи, всем пока-пока.